моя земля, ты колыбель добра, духовности высокой воплощение. И все твои достоинства собрав, ты гордости достойна, восхищения. Эти строки посвящены Осетии и Рестону, древней земле, хранящей тысячи неразгаданных тайн, народу, имеющему многовековую историю и неисчислимые духовные сокровища. Безусловно, для него не прошло бесследно влияние современного технического прогресса и достижений цивилизации. Но великое наследие культуры, веками охраняемое предками, не может быть низложено и в одночасье исчезнуть, поскольку нельзя отрицать необыкновенную, могучую силу, заложенную народом в нардском эпосе. Нельзя не преклоняться перед созданным им божественным танцем щимд. Нельзя не восхищаться непревзойденным до сих пор искусством кубанцев и скифов. Нельзя не видеть уникальности и глубочайшей мудрости народной религии осетин. И все те, кто способен остановиться и задуматься, а не бездумно плыть по течению, могут и должны понимать, что вовсе не масштабы современного государства могут быть предметом гордости и спасением нации, а прежде всего его духовная и нравственная составляющие. Ведь во всех мировых религиях есть заповеди, призывающие народы мира к добру, чистоте и праведности, к устремлению к человеческим идеалам. А это всегда было основным законом жизни всех древних предков осетин. Именно этим стоит гордиться, именно это необходимо твердо знать, и именно этому следует учиться сегодня. Так считает Изаур Багиев, человек, для которого слово «родина» – это не просто точка на карте, а нечто невыразимо родное, бесконечно любимое и самое ценное на земле. Заур родился в Сибири, рос в Чечне и Дагестане, и, может быть, именно это обстоятельство особенно усилило и обострило его осознание себя и своей родины. Фамилия Багиевых изначально выходцы из Кубанского ущелья Кубанково. То есть они, как утверждает этнографический справочник, который выпущен лет 5 назад, историко-этнографический справочник, от фамилии Тлатова произошли три фамилии. Тлатовых произошли три фамилии. Багиевы, Аспиевы, Иронал Ашпята, а по-русски Азбиевы и Аликовы. Вот. Потом мне было интересно узнать, как же они попали в Южную Осетию и тому подобное. Тут я натыкаюсь в другом справочнике, теперь уже географическом справочнике. Там упоминается Багят Угардан, Гулиевали, в Куртатинском ущелье. Там я выясняю, что они там обитали, Хидахушак. Я там был, разговаривал с покойным Сужарко Цагараевым. Он говорил, Нахимыка, Гардыга, Расовга, что. И вот, а потом мне интересно, как же они попали туда, Манабагат-Домками, где это вода. И я пошел по дороге на Хилак. И дошел до разворота. Вот там, одна направо шла на Хилак, а другая шла на Таршаком, в Алважаков. И вот тогда стало понятно, что именно эта дорога развела. Вот там уже Багиевых развела на 3 колена. Багиевы ушли через перевал Хуркома, где есть Багат-Домками сейчас. А вот та часть ушла в Алважакаума, где образовалась фамилия Сакуровых. А после от Сакуровых отделилась еще одна часть и отпустилась на равнину Вольгинская, и появилась фамилия Азнаурова. Вот так. С тех пор фамилия Багиевых не менялась. Она просто в 1841 году была просто уничтожена русскими войсками под предводительством полковника Андроникова до 2 человек. Просто грузинские князья Мачабели и Рестави, они предъявили им претензии на эти земли и предлагали быть в крепостнической зависимости. На отказ вызвал кровопролитие, и остины отбили грузинов самостоятельно. Тогда они обратились к российским властям, и 500 человек во главе с полковником Андроником, с горными пушками двинулись на Багиат. Это в Осетии Остинах упоминается, в крепости Багиата. Вот они там все и погибли.
и остался один человек. Ну, осталось три, один маленький, он к матери, фамилия матери его забрала, и с тех пор если теряется, а вот один человек остался. Вот он и выпустил 4 сыновей, Ражам его имя, а потом он выпустил Казбега и Михела, а оттуда уже вышли все остальные. И вот потом часть, видать, помнила, откуда пришла, так как они в Куртатинском ущелье ушли оттуда, потому что Тученфеште, они вернулись в Кубанское ущелье, и в этом Кубанском ущелье потомки Аликовых, которые еще помнили родство, сначала отдали в аренду, вот Бахятакавартака Кубанками, вот, еще не подъедь к Кубани, вот так наверху там село Багиевых. И в этом селе они как бы выполняли дозорную роль, сторожевую роль, так вот сказать. Если кто-то шел, то сначала наталкивался на наше село, а уж потом Кубану. Вот. Потом через год они выкупили землю, эта земля стала нашей, вот, до сих пор там. Ну а потом советская власть, революция, все. И сегодня там никто не живет из Багиева. Почему? Там три семьи Кубан? живут. Багрятакау, Кубаном еще не... Кубани, я говорю. В Кубани есть 2 семьи, но они там. А вот именно в месте Багиевых, там живут 3 семьи. 3 семьи. Ну вот это очень интересные факты. Последующие поколения должны быть тебе благодарны за то, что ты вот это все воссоединил. Сегодня, к сожалению, мало кто в Осетии может похвалиться таким знанием своей родословной. А вот дальше хотелось бы о чем поговорить. Вот в осетинском языке есть слова «ардау», «шарм», «намуш», которые прямо вот на русский язык и не переводятся. Но они означают и нравственный кодекс осетина, и свод морально-этических норм поведения, образ жизни, которые сегодня, к сожалению, вот уже не имеют той ценности, которая им была свойственна и которую они заслуживают. Это по той причине, что, к сожалению, мало кто задумывается о их смысле. Поэтому вот как ты думаешь, что сегодня необходимо делать в современной действительности, чтобы суметь отличать золото собственной культуры от мишурных ценностей, навязываемых нам под эгидой демократии, там, движения по пути к цивилизации и так далее? Первонаперво мы должны восстановить свою духовную составляющую. Что такое духовность? Вот многие, наверное, думают, что духовность это какое-то этическое поведение, это первонаперво духовность это основа, как бы сказать, мировоззрения человека. Мировоззрение, а духовность сама опирается только на глубинную веру в Бога. И именно веру, а не религию. Потому что религиозный обряд это всего лишь обрамление главного. Веры в то, что наша жизнь регламентируется некими законами, вот духовными. Вот для нас духовный закон это что-то эфемерное, которое нельзя потрогать. На самом деле это так реально, так осязаемо, что когда вслед за духовной смертью приходит физическое, то бывает уже поздно, мы уже не понимаем. Так вот, осетины, наш народ, так я тебе скажу, мы, наверное, в результате вот всех коллизий, которые прошли, мы потеряли эту духовную составляющую. Ничто не приняли вот конкретно, близко. Вот нет у нас закона, которым, вот, сказать, была бы черта, это дозволено, а дальше нельзя. У нас как-то у каждого свой взгляд. Кто-то хочет так, кто-то хочет вот так, и свобода абсолютная. Что произошло? На Фадалтадин, вот я сбиваюсь на осетинский, вот наша исконная вера, да, она как-то видоизменялась и принимала такие формы, что на сегодняшний день от нее не осталось ничего. И в результате народ на сегодняшний день почувствовал тот духовный голод. Он понял, что без духовности не спасутся ни сами, ни дети. И вот сейчас мы начинаем суетиться, из угла в угол бегать, и получается как? Кто-то православный, кто-то иеговист, кто-то, я не знаю кто, кого только там сейчас на нашей земле нет. И даже буддисты появились, как будто религия без веры может что-то дать. Что-то дать. Я потом еще упомяну, почему нельзя, кроме своей, никого другого, но я сейчас другой попытаюсь объяснить. И вот человек, который
ворует, там какие-то делает негативные вещи, а потом приходит в церковь, отмаливает и думает, все нормально. Я выполнил свой духовный ритуал, я поставил свечу, то есть религия есть, веры нет. Как сказал один из этих, кто-то, какой-то священник, я слышал, он верит, что Бог есть, но живет так, как будто его нет. И вот пока это будет присутствовать, о каком прогрессе мы можем говорить? О чем мы вообще можем говорить? А почему же нельзя остинам, например, брать православие, там, набирать это? Почему нельзя нам становиться мусульманами или там нечто подобное? Я не против этих конфессий, ни в коем случае. Пускай каждый берет. Вопрос в другом. То мировоззрение, которое отстаивали наши потомки в течение тысячелетий, они нам принесли на основе наших духовных, религиозных воззрений. Если мы не в состоянии через ихнюю призму посмотреть на сегодняшний день, как мы можем вернуть те нравственные идеалы, те поступки, которые мы тогда считаем идеалом? Вот сейчас как можно призывать молодого человека или девочку, как тебе не стыдно, ты же астинка, ты же астин, как ты так поступаешь? Мировоззрение другое, поэтому поступай. То мировоззрение позволяет поступать вот так, то мировоззрение позволяет делать вот так, а вот наше запрещает. А почему запрещает? Почему нельзя, например, ходить в таком виде, в котором, ну, например, на наших похоронах иной раз можно увидеть очень, например, стоишь, как положено, шапка, прикрыв волосы, там, в темных одеждах, вдруг появляется женщина на тонких каблуках, еще была бы молодая, на тонких высоких каблуках, в обтягивающих брюках, и вот звонко оглашая это, она подходит, простоволосая, и пытается изобразить скорбь. Почему этого нельзя делать? Например, женский волос – это сексуальный признак. Точно так же, как оголенные плечи это. И когда женщина в трауре закрывает все это, и когда мужчина тоже накрывает шапкой, почему нельзя было этого делать, то они как бы стараются все сексуальные признаки в этот момент отодвинуть, чтобы быть чище к Богу, вот как это пост, и это все они когда очищаются, и чтобы в этот момент помолиться. Вообще обряд похорон состоит в чем? В том, чтобы помолиться за умерших. В тот же момент, как и обряд свадьбы, это тоже молитва за будущее этих двух детей. И вот когда этой составляющей нет, то мы духовную часть не выполняем. Ну никак мы не выполняем. И значит, нам за это отвечать и каждому в отдельности, и скопом разом. Обязательно. Потому что потом, когда начинают спрашивать, за что вот эти несчастья, надо раз и навсегда для себя понять. Наказывает Господь, если ты веришь в Бога. Сейчас неверующих нет. В маршрутке едешь, так там всем встают. От мала до велика, как мимо церкви проезжает, ужас. И вот просто спросить, зачем ты так оделась, если ты такая верующая. Вот. Ну, понятно, что вот жизнь не стоит на месте. Все течет, все меняется. И, может быть, какие-то вот из традиций наших предков, обычаев уже сегодня не столь актуальны. Но есть вещи неприходящей ценности, которые мы не имеем права терять, чтобы вот все-таки суметь сохранить себя, самих себя, а не раствориться, вот как говорят, в глобальном человеческом муравейнике. Причем вот то, о чем мы говорили, нравственные ценности, они связаны с религией. Даже это не религия, а миропонимание. Да? Вот у Астин было духознание какое-то, которое, к сожалению, сегодня вот из-за того, что не знают, вот как ты говорил, почему уходят вот в другие какие-то, почему их вербуют в секты, вот этот воинствующие представители, свидетели Иеговы и так далее. Почему? Потому что они не знают основ своей религии, да? Вот этим вопросом ты тоже занимался, поэтому хотелось бы услышать, что бы ты вот посоветовал своим современникам, которые Осетию любят и хотят на ней жить. Я бы посоветовал за этими 3 пирогами, за которыми мы сидим, да, за столом, увидеть не только пищеприем, а и духовную составляющую. А если бы, например, они хорошо разбирались, вот о чем идет куфт, это что такое, да, тогда бы, я извиняюсь, никто бы не бежал бы за этот стол. Ну, например, вот куфт,
возьмем куфт, да? Значит, 3 пирога, мясо, пиво, и все имеет свой смысл. 3 пирога, 3 единства сущего, пиво плодородие, а мясо это знак жертвенного жала, знак покорности воли Бога. Вот. Садились старики очень почтенного возраста, потому что в силу своего, если человек дожил до 100 лет, наверное, он был богоугоден. Богу он был угоден, поэтому он дожил столько. И, наверное, его молитвы быстрее дойдут до Бога. И к этому относились серьезно. Сейчас к молитве так, а как относятся? Я не знаю, как там в православных церквях, а у астинов сейчас к молитве так, быстренько от зубов, и все закончено. И вот представьте себе, там где-то молодежь тихонечко себе танцует, она не мешает великому таинству, которое называется кон. А здесь сидят старики моложе 40, не садились. Ордаглауджита, да, это тоже было почетное, до 40 лет. И они понимали, что здесь происходит не объедание, а здесь происходит великое таинство, духовная традиция, которая связывает этот народ с Богом. А значит, как сказать, его будущее запрограммировано, благополучное. И вот старик встает и в поте лица, в состоянии транса, он входит в особое состояние, он начинает молиться. И вот также все остальные крайне ответственно относясь к этому занятию. И мы молимся, аж... Вообще таков больше часа-полутора не длился. Мы упоминали всех своих святых, Бога, всех святых, святого Ваштыджи, которого сейчас упомянем чуть позже. Вот. И когда мы полностью просили у высших сил, у нашей защите здесь, на этой земле, все, мы выходили, мы становились более уверены в этой жизни, более чище, потому что мы опирались на что? На веру. Главное, на что мы опирались, это на веру, и эта вера руководила нашей социальной бытностью в нашей среде. И поэтому нельзя было совершать такие поступки, за которые сейчас уже даже не стыдно. А в прошлые времена было бы достаточно конкретное наказание было. Ходил швартайкой. Вот. И мы начали путать бат и кофт. Бат это такая вещь, которой ты тоже упомянул Бога, но там нету молитвы. Там есть просто, как сказать, веселье за столом, пение за столом, можно есть, можно пить, но это все как-то вдали от молитвы, ни в коем случае. Вот. Потому что смотрите как, когда аланов хорошенечко загнали в горы, у нас не было больше возможности строить такие храмы, какие-то огромные какие-то вещи делать. И у нас вот религиозный обряд вылился вот в эти традиционные кувды, которые у нас сейчас есть. Понимаете? Единственное, что мы сохранили суть вот, а потеряли обрядовую часть. Вот. Ну, я думаю, обряд может быть любой, лишь бы он соответствовал внутренности, духовности, то есть напрямую связан с Богом. И мы молились единому Богу, не камням, не деревьям, а единому Богу. Если так вот судить, то можно вообще православие назвать более языческим, чем наша вера. Иконы, святые, каждый, не знаю, там любого человека они могут, кстати, сделать святым, а потом на него молиться. У нас никогда такого не было. У нас никогда даже... И потом все вот эти зуары, они всегда делались на месте проявления воли Бога. И вот кто это не понимает, кто это я думаю, не то, что не понимает, я думаю, это целенаправленная политика. Кому-то очень нужно, чтобы мы стали или православными, или мусульманами, или эгоистами. Почему? Утеряв свою духовную суть, мы теряем самих себя. Мы становимся частью кого-то. Чтобы покорить народ, прежде всего, что нужно делать? Отрезать его от духовной пуповины. То есть отрезать его от поддержки высших сил. И тогда его бери голыми руками. Обратите внимание, когда завоеватели приходили, первое, что они делали? Они забирали духовность, забирали веру, меняли веру, навязывали свою. Под предлогом распространения этого, как сказать, истинной веры. Как будто какая-то из религий говорит, возьми и убей. Ни одна религия этого не говорит. Все говорят, будь терпим, возлюби ближнего всего. Вообще, в сути веры лежит главное. Главное – это любовь. Как можно любить и убивать? Как можно любить и воровать? Значит, там религия есть, а веры нет. Веры там нет.
Вот и нам, осетинам, нужно возвращать именно свою религию. А почему именно свою? Ну, вы поймите, почему, например, многие бегут в православие. Вот православие такая мощная конфессия, так столько там это, присоединимся к их нему, вот, фарну, и вдруг вот с ними вместе. Какая наивная вера. Какая наивная вера. Прежде всего, что ты должен сделать, это затронуть свои духовные струны, которые у тебя глубоко в менталитете подзади. Их нельзя тронуть чужим. То есть скрипку можно тронуть только смычком. Пилой ее не заставишь звучать. Вот. И вот этот смычок, это есть твое духовное, это духовная составляющая, которая в менталитете тебе передали тысячи лет назад твои предки. То есть вот ты стоишь, и славянин стоит возле гробницы Ос-Богатара, например, да? Ты чувствуешь, что трепет, потому что там твой ген и предок, да, который отдал все, чтобы ты сегодня родился. А для него это туристическое мировоззрение, смотрит все. Точно так же, когда ты будешь смотреть в собор Василия Блаженного, ну красиво, да, но не мое. Не мое. Оно не заставляет звучать в моей душе те струны, которые делают меня высшим существом. А высшим существом можно стать только духовно развитым. Только духовно развитым. И при этом они пытаются уголки своей тайной души заставлять звучать через чуждое мировоззрение, через чуждое понимание, через чужие обряды, которые нам никогда близкими не будут. Никогда. Именно поэтому осетины так жестко уцепились за свои 3 пирога. Да, извратили, да, убрали. Но суть еще сохранилась, иначе бы мы с вами не говорили. И я глубоко уверен, не все так трагично и не будет так трагично. У нас будущее светлое и радостное. И мы своего добьемся, и наш народ не пропадет. Просто мы должны вот сейчас то, что за 70 лет советской власти, осетины-то очень социальный народ, социалистический, так сказать, любит равенство. Вот. Мы так восприняли вот эту идею равенства и братства со всеми народами, да, что, как сказать, переборщили в этом отношении, и теперь нам явно показали, как нас любят здесь, как нам любят там. Теперь-то мы понимаем, что это мы единственные, кто воспринял вот это свобода, равенство, братство, а все остальные работали только на себя, только на себя. И мы должны, я глубоко против проповедования чего-то националистического, но национально, вне национального человек не может быть совершенным, не может быть духовным. Ты обречен, любая лошадь, например, скаковая, да, самая лучшая скаковая лошадь, если она начнет тягаться в собачьих боях, она все равно будет всегда второстепенной, как бы она ни была. Вот и мы становимся второстепенными в чужом мировоззренческом поле. Только в своем мы можем быть первостепенными, только в своем взгляде на жизнь мы можем достичь тех вершин духа, которые мы должны достигать, то, чего от нас Бог и требует. И тогда не будет женщин, одетых в штанах, не будет девочек, пьющих пиво в этом, тогда вот объяснить надо, почему нельзя. Ну, я сейчас коснусь этого вопроса. Я хотел бы остановиться на Ваштыже, не возражаешь? Вот. Сейчас я слышу даже от многих взрослых людей, достаточно солидных, Ваштыже это Святой Георгий, Ваштыже это Святой Георгий, о, Господи. Настолько малограмотная, настолько дилетантская точка зрения, что даже и спорить как-то, знаете, вот просто открой книгу, посмотри, у Аштрижи больше 5000, я просто не говорю там, почетчиваю там за 20 тысяч лет. Святой Георгий, который насчитывает всего 1750 лет, может быть заслуженно причисленный к лику святых, да, Бог, я ничего не против. Но где мы, где Ваштыжи и где Святой Георгий? Ваштыжи это выразитель высочайшего индивидуальности осетина. Высочайший. Я это тоже объясню, потому что является главной основной чертой осетин? Вообще всегда говорят, что это воинское начало. Воинское начало. И тут начинают путать воинское начало с бандитизмом. То есть воинское начало это когда ты отбираешь жизнь. Да нет. Воинское начало, когда ты отдаешь жизнь. И вот осетины в своей индивидуальности неповторимы в том, что они умели жить, стоя на грани, когда между жизнью и смертью, когда все материально уходило и не имело никакого значения. И это отражалось на их быту.
Вот это и было начало воинского. Умение умирать. А умирать осознанно. Я еще хочу сказать, что астинов как стадо баранов нельзя было гнать в бой. Как вот в многих других этносах просмотрено. Нет, они шли в бой добровольно и умирали добровольно. И вот это воинское искусство самое высшее. И при этом они не были кровожадными. Вот в это еще одна вещь такая, вот вроде несовместимая. Не убивали, не кровожадно, а при этом были воинами. Вот у Лысенко есть хорошая вещь. Там была такая черта. Даже в 99 случаях при отсутствии сопротивления Аланы оставляли живыми всех. Поэтому и институт рабства у нас никогда не сохранился как таковой, в целости сохранился, как это смотрит у всех соседних бывает.